Девчонки, время 9 вечера, и смотрите, это постояло у нас больше 3 часов. То есть это все осталось. И вот она мутатень, вот это, она, то есть порошок не растворился. Как было, так и есть. И вот наша пластина гринвей. То есть никакого осадка не осталось, ничего. То есть она как была. Вот видите, чистенько, все прозрачно. Ни осадка, ничего нету. Здесь у нас пипец. Одна пена, я не знаю, что нужно сделать, чтобы она выполоскалась. И еще, видите, она вот такой вот кашется непонятно, оседает. Так что, ребят, задумайтесь о том, чем вы стираете, особенно детские вещи, ну и свои тоже. Это просто настолько химическое, настолько это вредное. Ну, я не знаю, у меня просто